Истории инки из Лапландии. Сага о Гуавсахас. Часть 1. Давным-давно, в краю вечных снегов и бесконечных холодных ночей, жила удивительная огненная лисица по имени Тулико. Ее шерсть переливалась багряными и золотыми оттенками, словно она была рождена из самого пламени, а хвост, длинный и пушистый, светился волшебным сиянием Гуавсахас, сотканным из дыхания звезд. Тулико была не просто лисицей, а духом зимнего леса, хранительницей света и тепла в сердце полярной ночи. Когда она бежала сквозь тундру, легкая, как ветер, ее хвост оставлял за собой искры, что поднимались ввысь и превращались в танцующие огни. Так на небе рождалось северное сияние Гуавсахас, песня света, мост между миром духов и людей. В Лапландии снежная лиса пробежала, хвостом небеса словно искрой зажгла, и северное пламя вспыхнуло светом. Зажглась над землей зимняя сказка с заветом. Легенда зимы в небесах ожила. Люди говорили, когда небо горит зеленым и пурпурным пламенем, это Тулико играет с ветрами, напоминая, что даже в вечной зиме живет тепло. Но однажды над севером повисла тьма. С ледяным воем бурь среди метели и треска льда появилась Яхьямара, злая ведьма с севера. Она была порождением холода и зависти. Ее сердце было под коркой льда, а душа давно забыла, что такое свет. Яхьямара ненавидела Гуавсахас, то радостное чудо, что согревало людские сердца, и решила погасить его навеки. «Пусть холод и тьма царят вечно!» Завыла она, и голос ее, подобный ледяному вихрю, разорвал воздух. Сразу же небо потемнело, звезды спрятались за черными облаками. Яхьямара подняла руки, и из ее ладони вырвался ледяной вихрь, замораживая сияние Гуавсахас. Сияние медленно угасало, превращаясь в тусклые, будто умирающие полосы света. Тулико тут же почувствовала, как ее сила слабеет. Ее пламя меркло, а сердце замирало от боли. Ведь вместе с северным сиянием Гуавсахас угасала и память о чуде. Но она не могла сдаться. Она знала, где-то за снежными перевалами живет шаманка Инка, та, что умеет говорить с духами. И потому, собрав последние искры своей силы, Тулико подняла глаза к небу, шепнула прощание звездам и ринулась сквозь бурю. Ее след озарял путь золотыми огоньками, пока за горизонтом не растаял последний отблеск ее хвоста. Она шла к Инке, к той, что не раз исцеляла древний мрак и чье сердце точно знало тайный язык света. Ночь стояла безмолвная, как дыхание вечности. Луна плыла меж облаков, тонкая, холодная, словно осколок льда. Вдали мерцал снежный лес, и только ветер шептал старые забытые слова тем, кто умел слушать. Инка стояла у своей вежи и вглядывалась в темноту. На ней был пятачок из оленьих шкур, расшитый священными узорами рода. И в тот миг в груди шаманки дрогнуло нечто знакомое. Тонкий зов, словно сама тундра позвала ее по имени. Из-за гор со стороны озера Сиида донесся странный звук, и то стон ветра, и то плач древнего духа.
Инка замерла. Это был зов Тулико. Она подняла голову, и в ее глазах отразилось небо, мрачное и без Гуавсахас. «Тулико!» — прошептала Инка, и дыхание ее обратилось в серебряный пар. И тогда на далеком горизонте вынырнула огненная лисица. Тулико шла неторопливо, словно сотканная из заката. Ее шерсть сияла мягким светом, и там, где ступали лапы, таял снег, обнажая черную землю. Она остановилась перед Инкой и склонила голову. Инка ответила тем же. Их взгляды встретились, и между ними зазвучала древняя связь, та, из которой рождаются легенды. «Я пришла не ради себя, Инка», — сказала Тулико, ее голос потрескивал, словно огонь в морозную ночь. «Северное сияние Гуавсахас в плену. Мир угасает». Инка коснулась ее меха, и под ее пальцами вспыхнули отблески света, как живые искры. «Я знаю, дитя пламени, Яхьямара окутала сияние льдом, но все, что рождено холодом, можно растопить», — тихо ответила Инка. «Как?» — спросила лисица, и кончик ее хвоста вспыхнул золотым пламенем. «Огня все меньше, даже солнце кажется далеким». Инка прикрыла глаза, слушая ветер. Снежные вихри закружились вокруг них, словно дух, несущий совет. «Нам нужен тот, кто знает путь сквозь стужу», — сказала Инка. Тулико насторожилась. «Кто же может противостоять Эхемаре?» Инка улыбнулась. «Старый дух, которого люди зовут по-разному. Где-то Морозом, где-то Юлупукки, где-то Юлениссе, а где-то Юль-Тамтен. А в древних песнях его называют хозяином зимнего света. Его сила не во льдах, а в доброте, вере и волшебстве. Он хранит то тепло, что не угасает даже в вечной стуже». «Хозяин зимнего света?» — переспросила Тулико. «Да, он старше ветров, старше гор. Глаза его синие, как глубины замерзших озер, но в них живет доброта, способная растопить даже древний лед. Он приходит тогда, когда мир почти теряет надежду, и несет не холод, а память о свете». «Дед Мороз?» — спросила Тулико с трепетом. «Но разве он не хранитель зимы?» «Да, он — равновесие стихий. Он помнит, что без холода не узнать тепла, и без тьмы не увидеть света. Только он способен противостоять заклятию Яхьямара, потому что его сила в щедрости и в любви». И ветер поднялся вновь, мягкий, звенящий, будто сам благословлял их путь. А вдали, за снежными хребтами, где сияет полярная звезда, уже просыпался древний хозяин зимнего света.